Quiero darte una palabra en esta mañana muy específica, muy especial. Хочу дать особенное слово этим утром для вас. Que Dios me trajo hace un tiempo atrás y primero impactó mi vida y también muchas otras personas. Которое Господь дал мне некоторое время назад, и это очень сильно изменило меня и других людей. Estamos viviendo un tiempo, una época de cambios muy fuerte en toda la humanidad, en todo el mundo. Мы живем сейчас такое время, когда происходят большие, много изменений по всему лицу земли. Hace unos años se hablaba de la importancia de planificar el futuro. И раньше я говорил о том, что нужно планировать свое будущее. Se decía que para que las cosas sucedan había que hacer planes. Я говорил о том, что чтобы что-то происходило, нужно планировать это. Y esto es bueno, hacer planes nos ayuda a lograr aquellas cosas que Dios pone en nuestro corazón. И это хорошо делать планы для того, чтобы достигать тех вещей, которые Бог ложит в наше сердце. Pero los cambios que estamos viviendo en estos últimos años son tan rápidos y tan profundos. Но изменения, которые происходят в это последнее время, которые очень быстрые и глубокие. Que las cosas que uno pueda planificar hoy, ya mañana ya cambiaron. И те вещи, которые сегодня ты планировал, завтра это все уже все может быстро поменяться. Entonces, los sociólogos hablan de aprender a andar como el surfear sobre la ola. И социологи, они говорят о том, что нужно научиться как бы бежать по волне, идти по волне, на волне. En otras palabras, aprender a tomar decisiones en medio de los cambios. Иными словами, научиться принимать решения посередине изменений, когда происходят изменения. Porque todo está pasando tan rápido. Потому что все так быстро происходит. Y entonces el Señor nos quiere guiar en este proceso de cambios. И поэтому Господь хочет Он вести нас в этих изменениях. Generalmente cuando uno comenzaba a trabajar en algo, antiguamente trabajaba de eso toda su vida. Например, кто-то раньше, в старые времена, он мог работать на одной работе всю свою жизнь. El que era panadero toda su vida. El que era herrero toda su vida. Если он булочник, то он булочник всю свою жизнь. No había grandes cambios económicos en la vida de una persona. Не было очень больших изменений в жизни одного человека, экономических. Generalmente los que nacían ricos continuaban ricos y los que nacían pobres seguían pobres. И те, кто рождались бедными, оставались бедными, кто рождался богатым, были богатыми. Pero en estos últimos 80 años ha habido cambios muy grandes. Но за последние 80 лет были очень большие изменения. Los economistas hablan de una movilidad social ascendente. Que sube. Экономисты говорят о том, что в общем все идет как бы вверх, поднимается. Se comenzó a hablar de los nuevos ricos. Они говорят о новых богатых людях, что идут вверх много богатых. También se comenzó a hablar de los nuevos pobres. Но и также говорят, что есть много новых бедных людей. Esos cambios verticales muy grandes. И эти вертикальные изменения очень большие. Hoy los cambios son tan grandes que Brasil le está prestando dinero a Europa. Сегодня эти изменения такие большие, что Бразилия, она занимает деньги Европе. O sea, los países que eran del tercer mundo están prestando dinero a los países del primer mundo. То есть страны, которые были третьего мира, занимают деньги странам, которые были второго мира. Así que hay cambios verticales Поэтому muy grandes. Есть большие изменения в вертикальных изменениях. Teníamos cientos de miles de rumanos trabajando en España. Имеем сотни тысяч румын, которые работают в Испании. Y por la crisis, especialmente en el área de construcción, todos estos rumanos están volviendo a Rumania. Но из-за кризиса, который в Испании, они все вернулись в Румынию. Y así pasa hoy con muchas naciones. И сегодня это происходит с многими нациями. Cambios verticales, económicos, sociales, muy вертикальные fuertes. экономические, социальные изменения, вертикальные, очень сильные. Pero también hay cambios horizontales muy grandes. Но также есть горизонтальные изменения большие. Mucha gente vivía en una ciudad y ahora vive en la otra. Много людей, которые жили в одном городе, теперь живут в другом городе. Estudió de una cosa, pero trabaja de otro. Изучали одно, а занимаются другой работой. Comienza trabajando en una panadería y luego trabaja en una carnicería y luego en otra cosa. Учились на булочника, а работают мясником. Pensaba de una manera y ahora piensa de otra. Думали в одном направлении, а теперь думают в другом направлении. Es como que en estos últimos años todo lo que es límites se están como borrando. Эти последние времена как будто все ограничения, они стерлись. Parece que todo da lo mismo. Кажется, что все как бы одинаковым стало. Es difícil ubicarse en la vida porque uno no sabe dónde está parado. Тяжело определиться в жизни, определиться в своей жизни, где ему быть.
Estamos en medio de cambios muy profundos. Поэтому мы сейчас находимся в очень больших изменениях, посередине больших изменений. También en la vida de la iglesia. Также в жизни церкви. Por un lado, venimos de una historia de mucho legalismo. С одной стороны, история такая церкви, где было много легализма. Que ser santo estaba determinado por solamente la forma de vestir. Где означало, что быть святым это только просто по форме, ты одет по форме святого, ты святой. Hace años atrás en Argentina, какое-то время назад в Аргентине, de cómo si dónde era el largo de tu pollera, de tu falda, там было где, докуда, насколько длинная твоя юбка. Eso podía ser equivalente a que no puedas participar de la cena del Señor. И могли определить, можешь ли ты участвовать в хлебопреломлении. Y que no tuvieras, по длине юбки. Y que no te pusieras desodorante o perfume porque eso era pecado. И не, пожалуйста, не пользуйся дезодорантом и туалетной водой, потому что это грех. Y te podías estar disciplinado y hacían sentar en la última silla. И тебя могли дисциплинировать и сказать, теперь ты должен сидеть на заднем ряду. Muchas iglesias y muchos países pasaron por este legalismo. Много церквей и стран прошли через такой легализм. Se le llamaba doctrina. Которая называется доктрина. Законничество. Como si fuera la palabra de Dios. Как будто это было Слово Божье. Pero el legalismo nos llevaba a defender las formas como si fueran principios de Dios. Но законничество, оно не имеет форму ту, которую вначале Бог хотел дать. Era de cosas que hacíamos externas. Это вещи, которые наружные мы показываем. Aunque adentro teníamos mucha amargura, mucho dolor. Но даже если мы имеем внутри себя много боли или горечи, falta de amor, нехватка любви, falta de perdón, нехватка прощения, pero por afuera, но снаружи, como estaba todo bien, как будто бы все нормально. Entonces éramos buenos cristianos. И мы выглядели как будто хорошие христиане. Muchos crecimos así, con un fuerte legalismo. Многие из нас мы выросли в таком законничестве. Pero en este gran movimiento horizontal que está viendo, но из-за этого большого движения горизонтального, которое происходит, hoy también hay una tendencia a una liberalidad, a un liberalismo muy grande. Такая тенденция свободы, большой либерализма, свободы. A hacer cualquier cosa. Делать все, что я хочу. Y a vivir de cualquier manera. И жить, как я хочу. Y bueno, pero leemos la Biblia. И мы читаем Библию. Vamos a la iglesia. Ходим в церковь. Pero hemos perdido mucho de nuestra vida espiritual. Но мы много потеряли в нашей духовной жизни. Entonces parece que ese péndulo se mueve permanentemente. И как будто этот маятник, он туда-сюда ходит постоянно. Tenemos que ser rígidos. Duros, estructurados. Должны быть такими твердыми, структурными с одной стороны. O tenemos que ser liberales, que todo da lo mismo y todo está bien. А с другой стороны полностью свободными и все у нас хорошо. ¿Cómo movernos como la iglesia que Dios quiere que seamos en este tiempo? И как нам двигаться как церковь, и что Бог хочет от нас, как от церкви в это время. Yo quiero hablarte sobre los límites de Dios en esta mañana. Я хочу сегодня утром говорить о ограничениях Божьих. Los límites que Dios establece. Ограничения, которые Бог поставил. Para que podamos ser los hombres y mujeres que Dios quiere que seamos. Для того, чтобы мы могли быть мужчинами и женщинами, которыми Бог хочет нас видеть. La iglesia que Dios quiere que seamos. Чтобы церковь, которую Бог хочет видеть. Para que aprendamos a movernos dentro de la sociedad. Чтобы мы могли научиться ходить внутри общества. Para que podamos impactar una nación. Для того, чтобы мы могли завоевать, благословить нацию. ¿Cómo aprender a movernos dentro de los límites de Dios? Как научиться ходить в ограничениях Божьих? Hace un tiempo atrás estaba en Corea. Я был в Корее недавно. Tenemos una imagen ahí del paralelo 38. И у нас там есть картинка параллель 38. Параллель 38. En el mapa de Corea. Карта Кореи. Ahora está viniendo, ahí va a venir. Sí. Ok. Está bien. Ahí está bien. Ahí está viendo. Bien. Corea está separado por un límite. Корея, она отделена. Ahora dentro de unas semanas vamos a estar ahí. И мы через неделю будем там в Корее. Lo que está en rojo es Corea del Norte y lo del verde es Corea del Sur. То, что красное, это Северная Корея, а зеленая, это Южная Корея. Hace 60 años, 59 años fueron separados. И они уже 70 лет, они отделены. Una es la Corea comunista del norte. Северная Корея это коммунистическая. La otra es la Corea
digamos, libre o capitalista del sur. Южная, она такая больше свободная Корея. Entre las dos capitales, Pyongyang y Seúl, hay menos de 200 kilómetros de distancia. Между столицами Пхёнгян и Сеул 200 километров дистанции. Es bien corto. Это очень близко. Es un mismo pueblo, es el pueblo coreano. Это одна и та же нация корейская. Familias de un lado y del otro. И семьи, родственники с другой стороны. Pero con dos realidades totalmente diferentes. Но они полностью, в реальности, они полностью разные. Uno, el del norte, está prohibido predicar el evangelio. В северной части запрещено проповедовать Евангелие. Si te encuentran con una Biblia en la mano, vas 2 años preso. Если тебя найдут с Библией в руках, 2 года тюрьмы. La economía está totalmente empobrecida. И экономика полностью бедная. No tienen desarrollo. Не имеют никакого развития. No tienen esperanza, expectativa para el futuro. Не имеют никакой надежды на будущее. En la Corea del Sur está lleno de iglesias evangélicas. А Южная Корея, она полна евангельских церквей. Hay iglesias enormes. Есть огромные большие церкви. Canales de televisión cristianos, universidades cristianas, hospitales cristianos. Христианские телевизионные каналы, госпитали христианские, университеты христианские. Es la economía número 10 más fuerte del mundo. И они на 10-м месте по развитию экономическому. Muchas empresas coreanas están impactando las naciones. Много корейских бизнесов, они идут в другие страны. El presidente coreano es evangélico de Corea del Sur. И президент Южной Кореи, он христианин евангельский. Si podemos ir a las fotos de ahí del paralelo 38. Там дальше, которая... Ahora, esa línea de separación se llama el paralelo 38. Ajá. Las pictures ya. La línea de separación. И эта линия, которая их отделяет. Es esa línea que ustedes pueden ver por el medio. Вот эта линия посередине, которую вы видите. El edificio grande lo pusieron del lado de Corea del Norte. То большое здание, это северная часть Кореи. Para mostrar el poder de la Corea comunista del norte. Чтобы показать силу коммунистической Кореи. Y esa línea que ustedes ven en el medio justo es el paralelo 38. И вот эта линия, которая здесь, это как раз 38-я параллель. Es el mismo pueblo, pero separados por un límite. Это одна и та же нация, но они просто разделены одной линией, ограничением. Esa línea marca una diferencia de vida. Эта линия, она показывает разницу в жизни. Y esa línea continúa por dentro de esas casas. И эта линия проходит внутри дома, этих домов. Hay unas mesas adentro. Есть столы внутри. La línea sigue pintada por arriba de la mesa. И эта линия, она проходит сверху столов, и она красным покрашена. Y cuando familiares se quieren encontrar, и когда родственники хотят увидеться, se sientan de un lado y del otro de la mesa. Одни сидят с одной стороны стола, другие сидят с другой стороны стола. Se toman de las manos. Берутся просто за руки. Pueden hablar. Могут поговорить. Pero uno está en Corea del Norte y otro está en Corea del Sur. Но один на Южной Корее, другой на Северной. No pueden pasar de un lado del otro. Не могут перейти на другую сторону. Porque son dos estilos de vida completamente distintos. Потому что у них полностью разные жизни. Eso está pasando hoy. Это то, что происходит сегодня. Y yo estoy llegando ahí el 1 de diciembre. И я туда еду 1 декабря. Y voy a estar orando en ese lugar. И я буду молиться вот на этом месте. Así que yo les pido que me tengan en sus oraciones. И поэтому я прошу, чтобы вы меня поддержали в молитве. Entre el 1 y 3 de diciembre quiero estar orando por ese lugar. Я буду там между 1 и 3 декабря, буду там молиться. Para que se rompa esta frontera. Чтобы эта граница была разрушена. Hay familias enteras que fueron divididas, separadas. Есть полный... que fueron familias completas. Нормальные семьи, которые были просто разделены. Y esta es la única manera donde se pueden encontrar. Это единственное место, где они могут увидеться. Y para eso tienen que pedir permisos especiales que demoran mucho. И поэтому им нужно просить специального разрешения, чтобы прийти туда. Límites. Границы. Ограничения. Lo que separa una nación de otra. То, что отделяет одну нацию от другой. Lo que separa una vida de otra. Что отделяет одну жизнь от другой. Dios es un Dios que establece, que se mueve en medio de los límites. Бог — это Бог, который устанавливает, и Он идет между ограничениями. Él es un Dios que quiere romper, quebrar los límites que nosotros ponemos. И Он хочет разрушить, сжечь ограничения, которые мы ставим. Pero no quiere Él que nosotros rompamos los límites que Él pone. Но Он не хочет, чтобы мы разрушали ограничения, которые Он ставит. Abra su Biblia, por favor, en Hechos, capítulo 10. 10. Давайте откроем, пожалуйста, Деяния, 10 главу. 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 10
Es pasaje bien conocido ahí, verso 9. Это хорошее место, все знакомое. 10 глава, 9 стих. Hasta el verso 16. До 16. Es el relato donde Pedro está orando en la azotea. Это место, где Петр, он молился. Del capítulo, Hechos 10, del verso 9 al 16. На другой день, когда они шли и приближались к городу, Петр около 6 часа взошел наверх дома помолиться. И почувствовал он голод и хотел есть. Между тем, как приготовляли, он пришел в исступление и видит отверстие неба, исходящее к нему некоторый сосуд, как бы большое полотно, привязанное за 4 угла и опускаемое на землю. В нем находились всякие четвероногие земные звери, пресмыкающиеся, и птицы небесные. И был голос к нему: «Встань, Петр, закали и ешь». Но Петр сказал: «Нет, Господи, я никогда не ел ничего скверного или нечистого». Тогда в другой раз был голос к нему: «Что Бог очистил, того ты не почитай нечистым». Это было трижды, и сосуд опять поднялся на небо. Pedro estaba orando, Петр молился, tenía hambre, был голодным. así que Dios quiere usar esa situación para hablar al corazón de Pedro. И поэтому Бог хотел использовать эту ситуацию, чтобы говорить в сердце Петра. Es muy interesante cómo Dios usa la comida para hablar a nuestros corazones. Очень интересно, как Бог использует еду, чтобы говорить в наше сердце. Usted se puede luego hacer un estudio bíblico de cómo Dios obra en medio de situaciones de comida. Вы можете изучать это в Библии, видеть, как Бог использует еду в определенных ситуациях. El milagro de Jesús en las bodas de Canaán. Это чудеса Иисуса, которые Он сделал на свадьбе в Кане Галилейской. Pero también como el enemigo quiere destruir a la gente a través de la comida. Но точно так же и враг, он хочет разрушить жизни людей через еду. Si no, pregúntele a Adán y Eva. Если нет, спросите, если не верите, спросите у Адама и Евы. ¿Y cómo fue que el diablo quiso comenzar a tentar a Jesús? И то, как дьявол, он искушал Иисуса. Porque comida es muy importante para nosotros. Потому что еда, она очень важна для нас. Hoy nos prepararon un desayuno extraordinario. Сегодня нам такой завтрак приготовили. Ay, cómo disfruté ese Я desayuno. просто наслаждался. Muchas gracias. Большое спасибо. Porque la comida es una bendición. Потому что еда – это благословение. Mire, la iglesia en Hechos casi se divide por un problema de distribución de la Смотрите, comida. в Деяниях церковь, она чуть не разделилась из-за еды. El avivamiento Пробуждение, a través de Esteban y de Felipe, которое было через Филиппа и Стефана, ellos eran mozos que servían en la mesa. они были официантами, которые обслуживали столы. Así que aquellos que estén sirviendo comida y preparando comida, Dios tiene algo especial contigo. Поэтому те, кто готовит еду и подает еду, Бог имеет что-то особенное для Dios вас. quería hablar con Pedro Бог хотел говорить с Петром y le manda una visión и дает ему видение. de una clase de animales que él tenía que matar y comer. Тип зверей, которые он должен был убить и съесть. Pero eran animales que él nunca había comido. Но эти звери, которых он никогда не ел, Que para su estructura mental, su costumbre, su tradición estaba mal. которые для него, для его понимания, для его религии, они были плохими. Pero él sabía que Dios era el que le estaba hablando. Но он знал, что Бог ему говорит что-то. Así que cuando Dios le manda la visión, Поэтому, когда Бог дал это видение, su respuesta fue: Señor, no. его ответ был: Господь, нет. Señor, no. Господь, нет. Él le dijo no al Señor. Он сказал нет Господу. Porque nunca antes, Потому что никогда раньше. no es la tradición de mi familia, Это не традиция моей no es la семьи. costumbre de mi iglesia, Это не привычка моей церкви. nunca lo hicimos así en Ucrania, Никогда мы так в Украине не nunca lo делали. hicimos así en Argentina. Никогда мы так в Аргентине не делали. En estos días te voy a dar otro mensaje que es la iglesia como la iglesia innovadora. Я также вам буду говорить о церкви, как о новаторской церкви. Así, ¿qué es lo nuevo que Dios quiere traer? То есть что-то, что Бог хочет принести. Lo nuevo que produce una transformación espiritual. То, что приносит духовные изменения. Así que Dios lo estaba desafiando algo nuevo a Pedro. Поэтому Бог что-то давал новое Петру. Pero él se quería aferrar, se quería quedar con lo que él conocía. Но он хотел остаться с тем, что он знал. Así que Dios le mandó la visión 1, 2, 3 И veces. поэтому Господь послал 1, 2, 3 раза это видение. Y finalmente le tuvo que mandar un automóvil, un taxi a la casa para que lo vaya a buscar. И потом ему надо было послать машину к дому, чтобы его забрали, увезли оттуда. Dios quería llevar a Pedro hacia algo extraordinario. Бог хотел использовать Петра, чтобы он сделал что-то необычное. Pero Pedro le estaba poniendo frenos al obrar de Dios. Но Петр, он нажимал на тормоза.
Dios quería ir más allá de Бог los хотел идти límites de дальше. Pedro. Бог хотел идти дальше за ограничения Петра. Pero Pedro le decía, pero, Но Señor, no. Петр говорил, подожди, нет. Siempre hay razones Всегда есть основания, para no dar pasos de fe. чтобы не сделать шаг веры. Siempre hay alguna razón por la Всегда cual есть quedarse quieto. Всегда есть какое-то основание, чтобы остаться спокойным здесь. Siempre vamos a tener algún argumento, alguna razón para no obedecer aquello que Dios tiene para mí. Всегда будет какое-то основание, чтобы не быть послушным Богу, то, что Бог хочет сделать через меня. Dios es un Dios que se mueve en medio de sus límites y no con nuestros límites. Бог, Он Бог, который движется согласно Его ограничениям, но не нашим ограничениям. Esta palabra generalmente tiene una connotación, una interpretación negativa. Это слово имеет такое как бы значение негативное. Hay que ponerle límite a los niños. Надо ставить границы детям. Esta maldad que de la gente no tiene límites. И это проклятие, которое не имеют ограничений, эти люди. Como si límites fuera solamente algo medio negativo, То есть это как бы pesado. граница, ограничение, оно звучит как бы немножко тяжеловато, негативно. Pero vas a descubrir en estos próximos minutos que los límites son una tremenda bendición para el crecimiento y el desarrollo. Но в следующие минуты вы увидите, обнаружите, что лимиты имеют хорошие, ограничения имеют хорошую вещь для развития. Ahí en Hechos también capítulo 17, И также в Деяниях в 17 главе, en el versículo 26, в 26 стихе, dice que de una sangre fue hecho todo el linaje de los hombres говорится, от одной крови Он произвел весь род человеческий para que vivan sobre toda la faz de la tierra. для обитания по всему лицу земли. Y Dios les prefijó el orden de los tiempos y los límites de su habitación. Назначив предопределение времена и пределы их обитанию. O sea que Dios establece límites sobre nuestros tiempos. То есть Бог, Он ставит ограничения в наше время. Así que si usted está tomando nota, puede poner, Dios establece límites sobre el tiempo. Итак, поэтому вы можете себе записать, что Бог ставит пределы во времени. Los discípulos le habían preguntado a Jesús, Ученики спрашивали Иисуса, ¿cuándo vas a restaurar el reino de Israel? когда ты восстановишь царство Израилю? ¿Lo vas a hacer en este tiempo? Восстановишь в это время? Y Jesús le dijo, los tiempos están en las manos de mi Padre. А Иисус говорит, времена, они в руке моего Отца. La verdad que todos quisiéramos tener control sobre los tiempos. Но, конечно, мы хотели бы иметь контроль над временем. Si yo te dijera que vas a cobrar una herencia de 10 millones de euros. Если я тебе скажу, что у тебя скоро ты получишь 10 миллионов евро. Tengo una herencia de 10 millones de euros para ti. У тебя есть наследие для тебя в 10 миллионов. Y salgo y me voy corriendo de acá. И я буду сказал это и убегаю отсюда. Entonces tú vas corriendo detrás mío. Поэтому ты будешь бежать за мной. Para hacerme una pregunta. Чтобы спросить один вопрос. ¿Qué pregunta tú me harías? Какой вопрос ты мне задашь? Si yo te dije que hay una herencia de 10 millones de euros para ti. Если я тебе скажу, что у тебя есть наследие в 10 миллионов. Y no digo nada más y me voy. И больше ничего не говорю и убегаю. ¿Qué pregunta tú me harías antes que yo me vaya? Какой вопрос ты мне задашь, прежде чем я уйду? ¿Qué pregunta me harían? Какой вопрос зададут украинцы? ¿Cuándo voy a cobrarlo? Когда я получу это? Porque el cuándo marca una gran diferencia. Потому что когда оно делает большую разницу. Porque si la herencia te la voy a dar dentro de 50 años. Если я тебе дам твое наследие через 50 лет. Bueno, gracias a Dios la disfrutarán mis hijos, mis nietos. Спасибо Господу, и будем наслаждаться с детьми, с внуками. Pero la verdad que no me alegra tanto. Но, честно говоря, я не очень буду рад. Nosotros queremos tener control sobre el cuándo. Мы хотим иметь контроль над вот этим когда. Pero esos límites los tiene Dios. Но эти пределы, ограничения имеет Бог. Así que no te preocupes por el tiempo. Поэтому не заботься о времени. Dios tiene control de los tiempos. Господь имеет контроль над временем. Nuestra prioridad no es el cuándo. Наш приоритет не должен быть когда. Nuestra prioridad es hacer lo que Dios quiere que yo haga. Наш приоритет должен быть в том, чтобы я делал то, что Бог делает. Los resultados, el tiempo de los resultados están en las manos de Dios. Результаты времени, они в руке Бога. A veces tú le predicaste a alguien por años y no pasa nada. Иногда кому-то ты годы проповедуешь, и ничего не происходит. Y tú dices, Señor, ¿cuándo? И ты говоришь, Господь, когда? Estás orando por una enfermedad. Молишься за больного. Señor, ¿cuándo me vas a sanar? Господь, когда ты исцелишь меня? Y el Señor tiene separado sus tiempos en forma soberana. И Господь, de forma en su mano. Él но Господь bajo su control. Но Господь имеет контроль в своей руке.
Así que podemos descansar Поэтому мы можем отдохнуть sobre el día de mañana. над завтрашним днем. Cada día nos vamos a esforzar. Каждый день, Vamos a poner nuestro máximo. и каждый день мы будем выдавать, работать на полностью, на все возможное. Pero le vamos a dejar al Señor nuestros tiempos. Но будем отдавать Богу наше время. Dios también pone límites sobre las medidas, el espacio. И также Господь ставит пределы между Sobre las dimensiones, medidas. между измерениями. Él es el que le puso los metros, los kilómetros al cielo. Он тот, который ставит километры в небесах, La profundidad del mar, который ставит глубину в del океане. agua. Así que el Señor es soberano también sobre los límites de nuestra habitación. Поэтому Бог, Он суверенный над всеми лимитами и пределами. Él mantiene a todos los planetas ahí en su lugar. Он заботится о всех планетах во Вселенной. Él nos mantiene a la distancia del sol que necesitamos para vivir. Он поддерживает солнце, которым мы нуждаемся, чтобы жить. Aunque acá en estos días necesitamos que el sol estuviera más cerquita. Сегодня мы немножко нуждаемся, чтобы солнце было поближе к нам. Pero él mantiene todas las cosas en su lugar. Но Он всем руководит над всеми вещами. Él pone límites sobre el tiempo y sobre las medidas. Он ставит пределы времени и пределам. Él también, en tercer lugar, pone límites sobre nuestro pecado. И также Он ставит пределы, ограничения в наших грехах. Y ustedes se acuerdan la historia de David. Помните историю с Давидом? Allí en el capítulo 12 de 2 Samuel. 2 глава. 2 Samuel 12. Pero no lo vamos a leer. No, simplemente una mención. 2 Царств, 2 глава. 12 глава. Sí, 2 Samuel 12. 2 Царств, 12 глава. Cuando él toma una mujer que no era su mujer. Когда он взял женщину, которая не была его женщиной. Era el tiempo donde los reyes tenían que salir a la guerra. Это было время, когда царь должен был уйти на войну. Y David se quedó durmiendo la siesta. А Давид остался поспать, отдыхать у себя. Y ahí miró todo su palacio. И посмотрел на весь свой дворец. Y miró a una mujer que no tenía que mirar. И посмотрел на женщину, на которую не должен был смотреть. Era la mujer de un soldado, de un buen soldado. Это была женщина хорошего солдата. Él tomó a esa mujer y la dejó embarazada. Он взял эту женщину и оставил ее беременной. Ahora él tenía un problema. Теперь у него проблема. Entonces lo iba a tapar haciendo otro problema. И тогда это сделало его сделать другую проблему. Así que mandó a llamar al soldado. И он послал за солдатом. Le dijo que se tomara unos días de franco libre con su esposa. И он сказал: возьми пару дней с женой. Este soldado era tan honesto que no quiso ni entrar a su casa. Но солдат был настолько честный, что даже не вошел в свой дом. Porque dice: mis compañeros soldados están en el frente de batalla. Он говорит: мои солдаты, мои друзья, они на фронте, они воюют. El rey David ya no sabía qué hacer para mandarlo con su esposa. И Давид уже не знал, что сделать, чтобы их соединить вместе. Y como no lo logró, entonces lo mandó a matar. И так как не достиг своего, отправил его, чтобы его убили. Lo mandó ahí poner en el lugar más peligroso donde lo pudieran Поставили его matar. на самое опасное место, где бы его убили. Pero lo que David no imaginaba Но то, что Давид не мог представить, es que Dios es un Dios que establece límites. это Бог, который ставит пределы. Él pensó porque era rey podía tomarse algunas licencias, algunos permisos. Он думал, что так как он царь, у него есть лицензия сделать, что он хочет. Y cuando el profeta va a hablar con él, И когда пришел пророк говорить с ним, le dice: porque despreciaste la palabra del Señor. и он сказал, menospreciaste, la tuviste en poco. Menospreciaste, tuviste en poco, verso 9. зачем ты пренебрег слово Господа, сделав это зло пред очами его, Рие, ты поразил мечом жену его, взял себе в жену. Okay, el verso 9, 12, 9. Tuviste en poco la palabra de Jehová. Ok. Quizás el 2 Samuel 12. 12. 10. Ok, en algún lugar está, quédese tranquilo. Quizás están en un versículo diferente. No, porque tuviste en poco, no valoraste la palabra. Он говорит, что ты не оценил Слово Божьего. Porque dejaste de lado la palabra de Dios. Ты оставил Слово Бога. Entonces viene un juicio de Dios. И тогда пришел суд от Бога. El hijo que va a nacer se va a morir. И сын, который будет, он умрет. David ayunó, clamó, lloró. Давид плакал, постился. Pero el hijo se murió. Но сын умер.
Lo que hiciste con esta mujer a escondida, То, что ты сделал с этой женщиной, en oculto, a escondida, то, что ты сделал в темноте, otros lo van a hacer con tus mujeres a plena luz del día. другие сделают с твоими женщинами при свете дня. Y la espada, la violencia, nunca se va a apartar de tu casa. И меч никогда не отойдет от дома твоего. David rompió límites de Dios. Давид, он разрушил пределы Бога. ¿Cómo son estos límites? ¿Cómo hacemos nosotros a veces? Как мы иногда делаем? Vamos hasta el límite, Подходим к пределам, к sabemos que no ограничениям, tenemos que cruzar de ahí, знаем, что нам нельзя там переходить, pero sacamos un poquitito el pie. но немножко мы туда ножку ставим. Dios no nos castigó, Поставили, не наказал Господь. nadie se dio cuenta, Никто ничего не заметил, nadie me ve, никто меня не видит. entonces hago así y vuelvo. И поэтому я делаю так, туда и Es una сюда. pequeña salida. Это такой маленький выход. Amo al Señor, Люблю Господа, amo la iglesia, люблю церковь, quiero servir al Señor, хочу служить Богу, amo a mi familia, люблю мою семью, pero... но... Op, y le pido perdón al Señor И прошу прощения у Бога, y estoy bien otra vez. и опять делаю так же. Y al poco tiempo, И через время, op, me conecto en la computadora подсоединяю, включаю компьютер, cuando nadie me ve когда никто меня не видит, y hago un clic и там клик, нажимаю кнопочку en algunos lugares que no tengo que entrar. в такие места, куда мне не нужно заходить, O en la televisión. или по телевизору. Algunas cosas que no tengo que ver. Вещи, которые мне не нужно смотреть. Y estoy un minuto. И там одну No, минутку там, y sé que no está bien. я знаю, что это неправильно, Y apago. и выключаю. Op, Туда и назад. Es algo pequeño. Это всего чуть-чуть, Cortito. что-то маленькое, коротенькое. Me peleo con alguien С кем-то поругался, y demoro mucho en reconciliarme. и потом я восстанавливаюсь. Tengo pensamientos И у меня мышление такое, y los mastico. и смакую. De amargura, de dolor contra alguien. И смакую это непрощение, горечь кому-то. O de inmoralidad. Или какую-то инморальность. O de lo que yo sé que no agrada a Dios. Что-то, что Богу не нравится. Y los mantengo acá mucho tiempo. И это вокруг у меня, на устах и в Saco un уме. pie y vuelvo. Туда и назад. Saco un pie y vuelvo. Туда и назад. Y después hago así, hago así. И потом раз, и там. А потом Y vuelvo. Y no pasa nada malo. И ничего не происходит плохого. Puedo seguir en la alabanza. Могу идти в прославление. Digo, bueno, Señor, perdóname. Я говорю, Господь, прости Yo te меня. prometo que no lo hago más. Обещаю, больше никогда не буду так Pero al делать. tiempito otra vez. Но через время опять, оп, Y ya mis salidas son cada vez más largas. и всякий раз я ухожу все дальше. Y todavía veo que no viene un juicio de Dios. Но все это время я вижу, что нет суда Божьего. Y de repente И внезапно viene un desastre. приходит какая-то беда. El enemigo me atacó. Враг атаковал меня. Porque la Biblia dice que el diablo está como león rugiente. Потому что Библия говорит, что дьявол ходит как рыкающий лев. No como el león de las películas de la MFM. Не такой дьявол, как в кино. Ese que aparece en las películas. Который, знаете, когда в американском. Está como león rugiente. Это рыкающий лев. Buscando. Ища. Buscando. Ища. ¿Qué está haciendo el diablo? Что делает дьявол? Что он делает? Ищет. Busca. Ahora está buscando. Сейчас ищет. En un presente continuo ahora. Сейчас, в настоящее время. Где? Está buscando. Он ищет. ¿Buscando qué? Ищет кого? ¿Qué está buscando? Что он ищет? А кем? Está buscando no una cosa. Он не ищет какую-то одну вещь. No está buscando una cortina. Он не ищет шторы. No está buscando un mueble. Он не ищет мебель. Está buscando una persona. Он ищет человека. Está buscando personas. Ищет людей. Está buscando personas. Ищет людей. ¿Para qué? Зачем? Decirle, qué bien que usted es cristiano. Он говорит, хорошо, что ты Qué bien христианин. que eres pastor. Хорошо, что ты пастор. Qué bueno que en tu ministerio. Хорошо твое служение. ¿Para qué está buscando personas? Почему он ищет людей? ¿Para qué? Зачем? Para devorarlas. Чтобы поглотить нас. Para destruirlas. Чтобы разрушить нас. Está haciendo esto ahora. Он это делает сейчас. Para eso está. Для этого он есть. Y está esperando el momento justo. И он ищет правильно, ждет правильного момента. Para dar el zarpazo. Чтобы сломить тебя. Así funciona el reino de las tinieblas. Вот так как работает Así funciona el enemigo. как работает царствие врага.
Dios establece límites Бог ставит пределы también sobre etapas de nuestra vida. также в этапах нашей жизни. Martita nos va a estar hablando algo sobre etapas de la vida, Марта будет говорить о этапах жизни, como hombres y como mujeres. как мужчины и женщины. Dios pone límites para momentos y etapas de nuestra vida. Бог ставит пределы на моменты и этапы в нашей жизни. Hoy los niños quieren ser adultos, Сегодня дети хотят быть взрослыми, libertad e independencia. быть свободными и независимыми. Los hombres y mujeres grandes queremos ser adolescentes. А мы, взрослые, хотим быть Queremos ser jovencitos. хотим быть подростками. Queremos ver que todavía somos fuertes, Хотим видеть, что все же мы еще que сильные, todavía podemos ser atractivos para los otros. что мы можем быть привлекательными к другим. Hombres de 50 años como yo, И мужчина, которому 50 лет, как я, que están viendo a ver cómo todavía pueden llamar la atención de chicas jóvenes. и я наблюдают над тем, как привлечь внимание молодых девушек, Mujeres grandes женщины que ya взрослые, se comparan o compiten con sus hijas adolescentes. которые уже почти сошлись во взгляде, одинаково выглядят, как свои Y tratan de старшие usar los дочери, mismos pantalones que ellas одевают ту же самую одежду, что и дети y их, no saben cómo apretárselos, a ponérselos. и не знают, как это самое вставить, и залазят в них, Para tratar de llamar la atención. чтобы привлечь внимание. Mujeres que a través de Facebook Женщины, которые через Facebook están buscando a su primer noviecito, ищут свою первую любовь, aquel que fue el primer amor, первая любовь, которая у них была. y están dejando a sus maridos И они оставляют своих мужей, y a sus hijos. своих детей. Es impresionante lo que está sucediendo y está creciendo cada vez más. Это растет, то, что это происходит, это Porque невероятно. parece que nadie quiere vivir la etapa que está viviendo. И выглядит так, что никто не хочет жить теми этапами, которыми они должны жить. No la puede vivir con alegría en Dios. Не могут жить радостью Бога. Así que Dios establece límites para etapas en nuestra vida. Поэтому Бог, Он ставит пределы на этапах нашей жизни. Usted está Сделайте его сильно басов. como el pueblo de Israel en el desierto. Как народ израильский в пустыне. Dios tenía una etapa para ellos ahí en el desierto. У Бога был определенный этап для них в пустыне. Y dice en Éxodo 16:35, Исход 16:37 говорит, 16:35, 36. que ellos comieron maná por 40 años. Они ели манну 40 лет. Y comieron maná И ели манну, hasta que llegaron a los límites de la tierra de Canaán. пока не подошли к пределам земли. Cuando llegaron a los límites de Canaán, Когда они подошли к пределам, se terminó el maná. манна закончилась. Era una etapa Это был этап. de cómo Dios quería tratar con ellos. Это как Бог хотел с ними обращаться. Una buena pregunta para hacerle al Señor. Хороший вопрос задать Господу. Señor, ¿qué quieres hacer conmigo en esta etapa de mi vida? Что ты хочешь делать со мной в этом этапе моей жизни? Como hombre, Как мужчина, como mujer, как женщина, como pastor, как пастор, como hijo, как сын, como estudiante, как студент, como trabajador. как работник. Y cuando nosotros queremos salirnos de las etapas de Dios, И когда мы хотим уйти из этапов Божьих, tenemos problemas. у нас проблемы. Porque nos enojamos con Dios, Тогда мы злимся на Бога, nos enojamos con la vida, злимся на жизнь, nos enojamos con la gente, злимся на людей, porque no comprendemos lo que Dios quiere hacer en esa etapa de nuestra vida. потому что не понимаем, что Бог хочет делать в этих этапах нашей жизни. Queremos volver a Egipto, Хотим вернуться в Египет, pero ya Egipto se terminó. но Египет уже закончился. Pero no queremos entrar en la tierra prometida, И не хотим входить в обетованную землю, porque hay gigantes, потому что есть гиганты, entonces tampoco entramos a lo que Dios quiere. и не входим также и туда, куда Бог хочет, чтобы мы Es вошли. que no entendemos las etapas de И Dios. как бы мы не понимаем этапов Божьих. Así que Dios establece límites Поэтому Бог ставит пределы para también las etapas que Él quiere hacer en nuestra vida. в этапах нашей жизни, которые Он хочет сделать. Déjame ilustrarlo, mostrarlo de esta manera. Давайте я вам расскажу, покажу это вот так. Vamos a poner el mapa del Imperio Romano. Давайте мы поставим карту Римской империи. Cuando hablamos de límites, Когда говорим о пределах, entonces vamos al origen de este concepto. давайте пойдем в оригинал этого значения. ¿Dónde surge este concepto de poner límites? Откуда приходит этот концепт поставить пределы? Miren, el Imperio Romano
Римская империя, tuvo como 5 siglos de vida. у них было как бы 5 жизней у них было. Tenía una extensión, llegó a tener una extensión de 5.000 kilómetros de largo. У них было, они были так расширены, как 5000 километров. Se establece justo antes de Jesús. Они установились раньше Христа, Desde el siglo I antes de Cristo ahí. где-то за век до Христа. La verdad que fue algo, parece preparatorio para todo lo que iba a venir. И все выглядит так, как будто бы, что Христос должен был прийти туда. El Imperio Romano llegó a controlar, dominar la extensión donde hoy hay 40 países de Europa y norte de África. И Римская империя, она контролировала около 40 стран Европы 40 países de hoy. и Африка, сегодняшних. Y tenía bajo su control a más de 100 millones de personas. И под контролем у них было 100 миллионов людей. Ellos daban libertad religiosa, Они давали религиозную свободу. permitían que cada pueblo que conquistaban mantuviera su propio idioma, Они разрешали, чтобы каждый народ, который был, они говорили на своем языке. porque decían que si la gente puede hablar su idioma Потому что они говорили, если народ может говорить на своем языке y puede mantener su religión, и могут поддерживать свою религию, iba a ser más fácil controlarlos. тогда нам будет легче контролировать. Así que eran bien inteligentes. Они были достаточно умными. Puede tener su idioma, Могут иметь свой язык, puede tener su religión, иметь свою религию, siempre y cuando no vaya en contra del sistema de gobierno romano. но это чтобы это не было против системы Римской империи. ¿Por qué te hablo de estas cosas? Почему я говорю об этих вещах? Porque ahí surge este concepto que estamos hablando de Потому hoy. что отсюда идет этот концепт, который мы говорим сегодня. Donde tú ves que se termina el color rojo, ese color violeta, Видите, где есть этот красный цвет, ellos заканчивается. le llamaban el limes. Они это называли лимис. Limes. Лимис в правом Era верхнем el углу. limes romano. Называли это римский лимис. Entonces ellos tenían dentro de esa dimensión, То есть внутри этого tenían lo que llamaban la pax romana. Внутри La этого, pace, la paz, внутри этого измерения la paz romana. они говорили, у нас есть римский мир. Estaba el derecho romano que se sigue estudiando hasta el día de hoy en abogacía. El derecho romano. У la ley romana. них было право изучать и обучаться. Había libertad de comercio. Была свобода, коммерческая свобода. Tenían una moneda muy poderosa que era el denario. И был динарий, который была сильной валютой. Fue una moneda que tuvo 500 años de vigencia. Эта монета была 500 лет, ей Perdón, пользовались. 400. Извините, 400. 400 años. 400 лет. O sea, mucho más antiguo que el dólar. Это намного старше, чем доллар. Imagínese una moneda tan И fuerte. представьте, это серьезная валюта. Entonces, estar dentro de este imperio era un privilegio. Поэтому быть внутри этой страны, это была привилегия. Si eras ciudadano del imperio, Если ты был римским гражданином, no te podían meter preso si no te hacían un juicio previo. не могли тебя посадить в тюрьму, если бы без суда, ¿Te acuerdas? приватного суда. Eso le pasó al apóstol Pablo. Это то, что было с Павлом. Lo metieron preso Повестили его в тюрьму, y en un momento le dijo, yo soy ciudadano romano. и вдруг он говорит, а я римский гражданин. Primero hay que ir a un juicio, a un proceso. Сначала нужно идти к судье, пройти процесс. Y los guardias se asustaron И солдаты, офицеры, они испугались. porque habían puesto preso en la cárcel a uno que, sin haberlo juzgado antes. Потому что они не могли посадить человека в тюрьму просто. Y le decían, ¿cómo conseguiste ser ciudadano? И они говорят, а как ты стал гражданином? A mí me costó mucho dinero. А говорят, я много заплатил за это. Entonces, todo lo que estaba fuera de ese color Поэтому все, что вне этого цвета era красного, irse fuera del límite, del limes. это было лимис. Del limes. Ahora, ¿qué es lo que estaba afuera? Что снаружи? Eran pueblos Были народы, con menos educación, у которых было меньше образования, menos desarrollo, меньшее развитие, menos tecnología, меньше технологий, que no tenían leyes, не было законов, todo era por la fuerza, все было через силу.
No había propiedad privada. Не было приватностных O sea, домов. si alguien venía con un arma, te sacaba y te sacaba a tu То casa. есть кто-то пришел с оружием, выгнал тебя из дома и забрал твой дом. Podía llevarse a tu esposa, Мог забрать твою жену, llevarse como esclavos a tus hijos. забрать твоих детей как рабов. Y tú no tenías forma de defenderte. И у тебя не было ничем защититься. Esa gente que vivía afuera И эти люди, которые жили вне, hablaban un lenguaje extraño. говорили на странных языках. Entonces los romanos, cuando los escuchaban, И когда римляне слушали, decían, hablan medio raro. говорят, они как-то Hablan странно como говорят. Говорят как-то баб. Por eso le llamaron los bárbaros. И поэтому они стали называть тех варварами. Los bárbaros, porque Варвары. ahora imagínese, Поэтому теперь представьте, esto era la potencia mundial, это был мировой потенциал. el mundo desarrollado Это развитый de мир. las ciencias, las artes, science, technology. Технологии, ученые, артисты. Esto era lo mejor de todo el mundo. Они были лучшие во всем мире. Y dentro de ese ambiente, dentro de ese lugar, nació Jesús. И посередине этого, внутри этого родился Иисус. Y se iba a producir el nacimiento y el crecimiento de la iglesia. И родилась церковь и развиваться, расти церковь. Ahora, ellos te decían, Они говорили, si usted vive como ciudadano romano, если вы живете как римский гражданин, tiene privilegios y obligaciones. у вас есть привилегии. Ahora, usted puede moverse libremente por todo el imperio. Вы можете передвигаться по всей империи. No hay ladrones que le van a robar. Не будет воров, которые будут Puede haber воровать. ladrones, pero digo, hay protección, Они, может быть, были, но была hay защита. ley, Есть закон, hay estructura. есть структура. Así que mientras usted está ahí Поэтому пока вы там, y se mueve ahí conforme a la ley del imperio, и там вы переезжаете согласно закону, usted va a ser una persona que va a caminar en libertad. вы будете человеком, который ходит в свободе. Y aún así, si usted es esclavo, tiene derechos, tiene И garantías. даже если ты раб, у тебя есть право, у тебя есть гарантии. No podías hacer cualquier cosa con un esclavo. En el imperio no podías hacer cualquier cosa con un Раб esclavo. ты не мог сделать все, что угодно, что тебе хотелось бы с Porque рабом. aún los esclavos tenían derechos. Потому что некоторые рабы имели право. Todo eso dentro de los límites del imperio. Это все было внутри пределов империи. Entonces ellos te decían, ahí están los limes. Поэтому они тебе говорили, вот это лимис. Si usted sale fuera, Если вы выходите наружу, nosotros no nos hacemos responsables. если вы переходите лимис, тогда мы не ответственны за La вас. ley no lo protege, Закон вас не защищает, la moneda, la economía es otra. там другая валюта, экономика. O sea, si usted cruza el paralelo 38 de Corea То есть, если вы переступаете 38-ю параллель y va a Кореи Corea del и Norte, идете в Северную Корею, es otra realidad. там другая реальность. Es el mismo pueblo, Это тот же самый народ, pero es otro mundo. но другой мир. De ahí viene la palabra límites. И оттуда приходит вот это слово пределы, ограничения, Quiere лимит. decir, no pases, no vayas para afuera. Они хотят сказать, что не выходите вы снаружи, не Quédate переходите, adentro. оставайтесь внутри Con la ley de Dios, с законом Божьим, con el pueblo de Dios. с народом Божьим. Ahora el imperio romano, siglos más tarde, se vino abajo, se derrumbó. И потом прошло время, Римская империя, она разрушилась. ¿Cómo algo tan poderoso Как такое сильное se vino abajo? разрушилось, Por dos опустилось? razones principales. Из-за двух причин. Hay varias, pero hay dos. Есть много, но есть две особенные. Primera razón por la cual se vino abajo todo esto. Первая причина, почему все это разрушилось, Dejaron de conquistar. они перестали завоевывать. Perdieron la ambición de crecer. Они потеряли амбицию расти. No tenían más visión para otras fronteras. У них уже не было ведения для других границ. Dijeron, estamos bien, Они говорили, у нас все нормально, todo funciona bien, все хорошо работает, somos ricos, мы богатые, estamos establecidos, мы установленные, estamos утвержденные, funcionando bien. все у нас хорошо работает. Ya no tenían más visión para У adelante. них уже не было ведения идти дальше. La iglesia está bien, И церковь все la нормально, familia está bien, с семьей все хорошо, estamos creciendo. мы растем. Sí, podríamos estar mejor, Могли бы быть и pero no лучше, estamos mal. но мы неплохо El живем. imperio romano comenzó a estar cómodo. То есть Римская империя, ей стало удобно.
Comenzó a estar cómodo. Им стало удобно. Se sentían bien con su estilo de vida. У них все было хорошо с их стилем жизни. Todo estaba bajo control. Все было под контролем. Y al no tener más visión, Но и так как не было больше ведения, al no tener nuevos proyectos, не было новых проектов, entonces todo comenzó a irse para abajo. и тогда вот там начало все разрушаться вниз. La segunda razón por la cual se vino abajo Вторая причина, почему разрушилось, fueron por los conflictos internos. из-за внутренних конфликтов. La mayoría de los emperadores fueron traicionados y asesinados por otros. Некоторые императоры, они были предаваемые друг другом. Eran conflictos internos de poder Был конфликт внутри власти entre líderes. между лидерами. Uno que quería el puesto del otro. Другой, который хотел иметь то, что имеет другой. Traiciones internas Внутреннее предательство entre el poder político y el poder militar. между политической силой и военной El силой. peor enemigo del Imperio Romano estaba dentro del imperio. Самый худший враг Римской империи был внутри Римской империи. No eran los bárbaros. Это не были варвары. Pero como perdieron la visión Но так как потеряли ведение, y como se traicionaban entre и так ellos, как они стали предавать друг se друга, mordían entre ellos, кусать друг друга, entonces los enemigos tomaron autoridad sobre ellos. тогда враг, он взял авторитет, власть над ними. O sea, el imperio se cayó por los problemas dentro del imperio. То есть проблема произошла внутри империи. Porque se criticaron y acusaban unos a otros. Потому что критиковали друг друга, обвиняли друг Se друга, traicionaron unos a otros. предавали друг друга. Y también porque perdieron la visión para extenderse. И также из-за того, что потеряли ведение распространяться, расширяться. Así que límite era no te salgas afuera. Поэтому это лимиты, чтобы не выходить дальше. De ahí viene esta palabra. Вот оттуда приходит это слово. Del modelo del Imperio Romano. От модели Римской империи. Pero ellos también tenían otra palabra. Но также у них было другое слово. Porque de este lado del imperio hablaban más el latín. Потому что вот эта часть левая, это больше латинская De часть. este lado hablaban más el griego. А в этой части больше говорили на Y греческом. el griego era un idioma más del comercio, más И internacional. греческий был больше коммерческим языком, интернациональным. Y quizás mañana o esta noche vamos a hablar un poquito más sobre Atenas. И потом мы сегодня или завтра поговорим о Афинах. Yo no estoy aquí para dar una clase de historia, Я здесь не для того, чтобы давать исторические уроки истории, pero uso la historia para hablar de principios но de hoy. использую историю говорить о принципах сегодняшних. Así que en ese sector hablaban más el griego. Поэтому в той части говорили больше на греческом. Y en griego tenían otra palabra. А у греков было другое слово. Entonces, tenemos las dos palabras limen, Ahí limes. está, limen, ahí está. Aquí. La segunda era limen. А второе слово limen. Lo que en latín decían limes То, что латинцы говорили limes, y que significaba para, что означало Freno. остановиться, тормоза, restricción, граница. no te salgas fuera, Не переходить эту границу. en griego significaba otra cosa. А на греческом имело другое Era el значение. umbral de entrada. Это означало просто порог, прихожая. Era el acceso a. Это акцесс в А. Usted está entrando a los То límites. есть вы входите в ограничения. Cuando usted ve en alguna ciudad de Estados Unidos y en Europa, Когда вы видите какой-то город в Америке или в está Европе, manejando y va a entrar a una ciudad, и когда ты въезжаешь в какой-то город, tiene un cartel que dice City Limit. где написано городской лимит, O sea que está entrando a los límites de la ciudad. то есть ты входишь в лимиты города, в лимит города. Лимит. Y después cuando usted va a salir, И потом, когда вы выезжаете из города, entonces también dice, hay otro cartel que habla de los límites. там тоже есть знак ограничения. O sea, límites para entrar y límites para salir. То есть есть ограничения при входе и ограничения при выходе. Entonces los griegos hablaban de estos límites, entra por el límite. И поэтому греки говорили, проходите через порог, через ограничения. De la misma manera que tenían que entrar a tomar la tierra de Israel, la tierra prometida. Это точно так же, как Израиль должен был зайти и забрать обетованную землю, перейти этот лимит. Pero algunos se quedaron afuera. Но некоторые остались снаружи, No querían entrar. не захотели войти. Así que cuando hablamos de límites, Поэтому, когда мы говорим о пределах, об ограничениях, hablamos de no salir de los límites de Dios. мы говорим о том, чтобы не выходить за пределы Божьи. Pero también hablamos de entrar a los límites de Dios. Но также мы говорим о том, чтобы войти в пределы Божьи. Yo puedo estar
siendo atacado por el enemigo я могу быть атакован врагом, por salirme de los límites de Dios, когда я перехожу пределы Божьи, pero también puedo ser atacado por el enemigo но также могу быть атакован врагом, porque no entrar en los límites de Dios, когда я не вхожу в пределы Божьи, por quedarme afuera когда остаюсь снаружи. y me quedo como un observador, como alguien que mira. И я становлюсь тем наблюдающим, наблюдателем. Qué bien lo que hicieron ustedes. Как хорошо, что вы это сделали. Qué bien lo que hace el pastor. Как хорошо, что ты стал пастором. Pero yo no lo hago. Но я этого не буду делать. Yo no tomo el ejemplo. Но я не буду брать пример. Me quedo afuera. Я остаюсь снаружи. Y el que mira, el observador, И тот, кто наблюдающий, hoy te admira сегодня он тебя почитает, y mañana te critica. а завтра он тебя критикует. El año que viene te vuelve a admirar. На следующем году он тебя будет Qué поднимать. maravilloso lo que haces. Какой ты хороший, что ты делаешь. Pero un mes más tarde te critica. А потом через время он тебя критикует. Porque está del lado de afuera. Потому что он снаружи. Observa lo que otros hacen. Он наблюдает, что делают другие. No entra en el desafío de Dios. Он не входит в Божье предназначение. Así que algunos vamos contra los límites y salimos fuera. То есть иногда мы переходим лимиты, пределы и возвращаемся. Pero otros nos quedamos desde afuera mirando. А некоторые остаемся снаружи и наблюдаем. Qué lindo. Как красиво. Qué bueno. Как хорошо. Qué decisión de fe. Какое решение веры. Heme aquí, Señor. Вот я здесь, Господь. Envíalo a Él. Пошли Его. Se queda de afuera. Остаются снаружи. Y el enemigo ataca И враг атакует al que se sale del límite, того, кто выходит за пределы, pero también al que no quiere entrar. но также атакует того, кто не хочет входить. Como cristianos, Как христиане, estamos en momentos de nuestra vida мы находимся в моментах в нашей que жизни. podemos decir, estoy bien, Мы можем говорить, у нас все хорошо, estoy bien. все хорошо. En la iglesia, Церковь, en el ministerio, служение. pero Dios tiene más. Но у Бога есть больше. Dios me está pidiendo otras cosas, Бог просит меня другие вещи, otros pasos de fe, другие шаги otros веры, pasos de obediencia. другие шаги Pero yo послушания. me quedo conforme Но я остаюсь здесь довольным. y no entro por ese limen de Dios. И поэтому я не вхожу в Божьи пределы. Termino en este bloque Заканчивая этот блок con estas declaraciones. с этим провозглашением. Hay otros que el diablo quiere poner límites sobre nosotros. Дьявол хочет поставить пределы, ограничения над нами. ¿Cómo hace el diablo? Как это делает дьявол? Y con esto vamos a terminar. И с этим мы закончим. La estrategia del enemigo es ir a contramano de Dios. Стратегия дьявола, он идет против того, что делает Бог. ¿Cómo es esto? Как это? Cada vez que Dios me dice, limen, Всякий раз, когда Бог говорит, проходи, делай, переходи. Vamos, Moisés, Давай, Моисей, ve a ver a Faraón. пойди поговори с фараоном. David, Давид, va contra Goliat. иди против Голиафа. Abraham, Авраам, sal de tu tierra y tu parentela. выходи из земли твоей, где ты живешь. Noé, Ной, construye un arca. давай строй ковчег. Ananías, Анания, va a orar por Saulo de ты Tarso будешь молиться за Савла из Тарса, para que recupere la vista. чтобы вернулось зрение. Cada vez que Dios me desafía, Pedro, Петр, come, mata y come. убей и кушай. Cada vez que Dios me desafía y dice, limen, Каждый раз, когда Бог говорит, переходи, ¿cuál va a ser la estrategia del enemigo? что будет делать дьявол? Его стратегия. Limes. Он ставит No лимит. lo hagas. Не делай, ограничивай. Cuidado. Осторожно. Hay que tener cuidado. Нужно быть ¿Qué осторожным. van a pensar los demás? Надо подумать о других. Y si te sale mal, А если тебе плохо произойдет, если не получится, ¿qué van a pensar de ti? что о тебе подумают? El diablo viene con temor, Дьявол приходит со страхом, con frenos, с тормозами, limes. с лимис. Cada vez que Dios te desafía a algo, Каждый раз, когда Бог тебе хочет дать другое, el больше, enemigo viene a contramano y dice, frena. враг приходит против течения и ставит тормоза. Cuando Jesús dijo que iba a sufrir a Jerusalén, Когда Иисус сказал, что пойдет страдать в Иерусалим, Pedro le dijo, Петр сказал, ten compasión de ti mismo, пожалей себя, no lo hagas. не делай. ¿Y qué le contestó И Jesús? что Иисус сказал? Pedro, Петр, gracias por tu consejo, спасибо за твой совет, pero hoy no lo voy a tomar en cuenta. но сегодня я не буду это брать в ¿Qué le учет. contestó Jesús? Что Иисус сказал? Apártate de mí, Satanás. Отойди от меня, сатана. Cada vez que Dios me quiere desafiar, Всякий раз, когда Бог хочет меня el провести, diablo me va a querer frenar. дьявол будет меня останавливать, тормозить.
Pero cada vez que Dios me quiere frenar, Но всякий раз, когда Бог хочет меня me остановить, dice, no lo hagas. Он говорит, не делай. El diablo va a venir Дьявол придет y va a decir, и будет говорить, hazlo. делай. Tus ojos van a ser abiertos y vas a ser como Dios. Твои глаза откроются, и ты будешь как Бог. Cada vez que Dios te ponga un freno, Каждый раз, когда Бог ставит тебе тормоз, el enemigo nos va a animar a ir a quebrar los límites. дьявол будет нас поощрять, чтобы мы перешли через пределы. Póngase de pie, por favor. Давайте поднимемся, пожалуйста. El diablo quiere ponerme sus límites. Дьявол хочет поместить мне его лимиты, его пределы. Cada vez que Dios me dice, entra a mis límites, Всякий раз, когда Бог говорит, входи в мои пределы, el diablo me va a decir, quédate afuera. дьявол говорит, оставайся снаружи. Estás bien como estás. Все хорошо, как и сейчас у тебя. Otros lo tienen que hacer. Пусть другие делают. Cada vez que Dios quiera decirte, Dios te diga, no lo hagas. Всякий раз, когда Бог говорит тебе, не делай, El enemigo va a decir, una vez, враг скажет, всего лишь один раз. todos lo hacen. Все делают. ¿Quién te va a ver? Кто тебя увидит? Hay otros que ponen límites sobre nosotros. Есть другие, которые ставят пределы, ограничения над нами. ¿No es este el hijo del carpintero? Этот сын плотника? A veces nosotros mismos ponemos límites sobre nuestra vida. Иногда мы сами себе ставим ограничения в своей жизни. Jeremías dijo, Иеремия сказал, soy un niño, no sé hablar. я ребенок, я подросток, не могу говорить, я молод. Moisés dijo, Моисей сказал, ¿quién soy yo кто я, para presentarse delante de Faraón? чтобы предстать перед фараоном? Gedeón dijo, Гидеон сказал, soy tan pobre, я такой бедный, mi familia es tan pequeña, la tribu, моя семья, она маленькая, ¿cómo voy a hacer? как я сделаю? Abraham dijo, Авраам сказал, tener descendencia, иметь наследника, si no tengo un solo hijo, иметь наследство, когда я не умею одного no puedo. сына, не могу. Cada vez que Dios dice, Когда Бог говорит что-то, всякий раз, entra por el limen, Он говорит, проходи через порог лимен. a veces el diablo y nosotros le decimos, Иногда дьявол, и мы вместе говорим, нет. este es un tiempo donde Dios Это время, когда Бог, nos quiere hacer vivir dentro de su imperio. когда Бог хочет, чтобы мы жили внутри Его империи. Y dice la palabra que lo grande de su imperio no tendrá fin. La extensión de su imperio И Слово Божье говорит, что Его царство не имеет границ. no tendrá fin. Yo quiero entrar Я хочу войти, cada día каждый день входить en todo aquello que Dios me pida. во всем, что Бог просит меня. Y no quiero salirme ni un poquito И не хочу также уходить ни на чуть-чуть de todo aquello от всего того, que es la voluntad de Dios. что есть воля Божья. Dentro de los límites de Dios, Внутри пределах ограничений Божьих todo. все. Fuera de los límites de Dios, Вне ограничений Божьих nada. ничего. Dentro de los límites de Dios, todo. Внутри ограничений Божьих все. Fuera de los límites de Dios, nada. Вне ограничений Божьих ничего. Yo quiero aceptar tu invitación, Señor. Quiero aceptar tu invitación. Я хочу принять Твое приглашение, Господь. No quiero mirar desde afuera Не хочу смотреть снаружи. lo que otros líderes hacen, То, что другие лидеры lo делают. que otras familias hacen. То, что другие семьи делают. Yo quiero todo lo que tú tienes para mí Я хочу все, что Ты имеешь для меня. en cada etapa de mi vida. На каждом этапе моей жизни. No quiero mirar desde afuera, Не хочу смотреть снаружи. no quiero acomodarme, Не хочу быть устроенным. ni resignarme, ni decir, y así es la vida. Успокоиться в жизни. Quiero entrar, Хочу входить. pero tampoco me quiero salir. Но также я не хочу выходить. Dentro de tus límites tengo todo. Вне пределов Твоих лимитов.
Levante su mano al cielo. Поднимите свои руки к небесам. Señor, en esta mañana, Господь, en esta tarde, этим днем, сегодня днем, Señor, queremos ver tu reino como tú lo ves. Господь, мы хотим видеть Твое Царство, как Ты видишь его. Señor, si hemos quebrado tus límites, Господь, если мы перешли Твои лимиты, si Твои пределы, si hemos ido contra el limes, если мы прошли против лимис, Señor, hoy volvemos a ti. Господь, сегодня мы возвращаемся к Тебе. Oh, Señor, hoy volvemos a poner todos nuestros pies, nuestras manos, nuestro corazón adentro. Господь, сегодня все, что мы имеем, Tu ley es maravillosa. мы ложим вовнутрь себя Твой закон, он прекрасный. Hay protección, Есть защита, hay crecimiento, есть рост, hay desarrollo. есть развитие. Señor, pero también quiero entrar por este limen, Но также, Господь, я хочу пройти через этот порог, por esta puerta de entrada. через эту входную дверь. Señor, no quiero ser alguien que opina solamente. Господь, я не хочу быть тем, который просто что-то думает, предполагает, No quiero ser alguien советует. que admira o que critica. И не хочу быть тем, который кого-то что-то почитает или критикует. Señor, quiero ser alguien que entra, Хочу быть, Господь, тем, который входит, que toma desafíos de fe. который берет вызов веры, Oh, Señor, que camina en una visión который идет в видении, que tú tienes para nosotros. которое Ты имеешь для нас. Benditos límites, hermosos límites, Прекрасные пределы, ограничения, para entrar y no salir, чтобы входить и выходить, para vivir adentro de ellos. чтобы жить внутри них. Oh, Señor, Oh, dentro Господь. de tus límites todo, Внутри Твоих ограничений есть все. fuera de tus límites nada. Снаружи Твоих ограничений ничего. Señor, renunciamos a toda incredulidad, Господь, провозглашаем. a toda falta de fe, Мы, Господь, отрекаемся от нехватки веры, от неверия, por no habernos animado a aquellas cosas que tú nos pides. от того, чтобы от тех вещей, которые Ты просил нас сделать, мы не сделали. Oh, Señor, Господь, queremos vivir en santidad, хотим жить в святости. aún en aquellos momentos donde nadie nos ve, В такие моменты, когда никто не видит, para agradarte a ti, Señor. чтобы Тебя почитать En el nombre de Jesús. во имя Иисуса. Graba esta palabra en nuestra vida, Señor. Запиши это слово в наших жизнях. Y en este día y en los próximos días, И в эти дни, в следующие дни, imprímela a fondo en nuestro corazón. расширь наши сердца. Gracias, Señor. Спасибо, Господь. Gracias, Señor. Спасибо, Господь. Amén. Аминь. Amén. Аминь. Y amén. И аминь. Que el Señor nos bendiga. Да благословит Amén. вас Господь.